Замена FSD 210 на TNY 266-268. Здесь 7-8 выводы откусываем, оставляем висеть в воздухе. 5-й вывод припаиваем на трансформатор, в данном случае я припаял к диоду. Там он снизу не припаян. Здесь первый вывод отгибаем, ставим конденсатор 0,1 микрофарада между первым и вторым. 2-й, 3-й, 4-й припаиваем на штатное место. Здесь я перенес емкость, отсюда электролит убрал, чтобы обратная связь была более-менее адекватная, не тупая. Ну а остальное все по штатну. Ну и здесь пришлось перемотать трансформатор.